Ой, детка, между нами, временами побеет холодами, холодами. Ой, детка, между нами, временами побеет холодами, холодами. Всем привет! Наше утро сегодня начинается со стирки. Нам сегодня сделали машинку. Мы сейчас машинку прогоняем. И я варила пельмешки. У меня тут ложка упала, и я как на балет. Ладно. Так, машинку уже достирала. Сейчас буду ложить вещи и буду наводить порядок. Коля тут дверцу открутил, как вы заметили. Надо там все повымывать и помыть еще раз машинку. И навести тут порядки. Тут капец, что творится. Повесили на кухне веревку пока месть, чтобы было куда вешать вещи, сушиться, потому что в ванной очень мало места у нас. Так, решила делать варенье, хотела сказать. Решила делать пирожки духовые с вареньем каким-нибудь, что не придумала, с каким точно. Вот, и еще хочу сделать пирог с яблоками, потому что очень много яблок осталось, и они пропадают. Это надо все куда-то девать. Так, сейчас отправляю первую партию этих пирожков. Во. Вы просто посмотрите, насколько они аппетитные, боже. Блин, капец. Класс, я довольна тем, что получилось. Тут уже налепила следующий. Сейчас эти достану, миску что-то сложу. И буду следующие отправлять. Блин, ну, честно, я очень довольна. Я надеюсь, они такие же будут вкусные, как и выглядят. Немножко местами сильно тонкий сделала. И там, где я сделала слишком тонкие, они потекли. Вон, видите, дырочки появлялись. Ну, я думаю, этого ничего страшного в этом нету. Я же делала это для себя, не для кого-то, правильно? Но только вот, блин, сильно близко их посаживала друг к другу. Теперь не знаю, как к ним подбираться. Блин, а варенье так тянется тут. И вообще красота. В общем, всем привет, это рубрика «Будущая мама». И сейчас я вам буду показывать те вещи, которые я уже собрала в роддом. То есть, как бы я еще не все полностью собрала, но у меня уже есть от чего отталкиваться. И практически все уже у меня куплено и взято. Так, начну с первого пакетика. Тут у меня лежат 2 упаковки сухих салфеток и 1 упаковка маленькая мокрых салфеток. Это я буду с собой брать именно на роды. Когда буду рожать, сухие салфетки, чтобы вытирать лицо, там, если там вспотею, а мокрые салфетки это для того, что если мне вдруг захочется в туалет, а там надо все аккуратненько, чтобы было, потому что там все будет сильно болеть и будет все раздражительно, или как это сказать, раздраженное, вот. В общем, первый пакет у нас есть. Второе, это тоже в родзал я буду брать, это пакет для ребенка. То есть тут у меня лежат вещи, в которые оденут ребенка, когда я его рожу, и памперсы. Я выбрала вот такую вот кофточку с рукавчиком, с царапками. И вот такие вот штаники. Это самые маленькие штаники, самая маленькая кофта, которая у меня есть. И также такой вот маленький чепчик на завязочках и теплые носочки. Ну, я не знаю, носочки понадобятся или нет, но я на всякий случай решила положить и решила ложить теплые именно носочки. И тут лежит 2 памперса. Ну, один оденут, а второй я не знаю, может понадобится, пока будем лежать после родовой комнате. Так, следующее у нас это
Так, это сюда положим. Следующее у нас это, ну, рассказала про памперсы, то вот. Это, тут получается полная упаковка памперсов. Я покупала памперсы фирмы Памперс. Все говорят то, что для новорожденных детей это очень хорошая фирма, то, что все хвалят, всем говорят, что она очень хорошо подходит. Я брала набор маленький, я его когда-то там в предыдущих видео показывала, но я решила переложить в пакеты, потому что в пакетах он занимает меньше места и так очень удобно ложится. Следующее это вот такие вот вкладыши на грудь. Ну, меня многие, наверное, поймут, девушки. Это когда с груди выделение будет идти, подложил себе в лифчик, в топик куда-то там подклеил, и у тебя не будет мокрая одежда. И это очень часто происходит, очень часто протекает все, ну, в груди. Следующее это у меня детское мыло. Я взяла детское мыло для того, чтобы мыть ручки перед тем, как брать ребеночка. Взяла обычное мыло. Взяла жидкое, потому что мне кажется, жидкое намного удобнее и комфортнее. Это, во-первых, во-вторых, я, если что, могу там эти мыло, допустим, даже те же носочки простегнуть ребенку, там те же кофточку какую-то простегнуть, полотенчика. Ну, в общем, я думаю, то, что жидкое мыло детское, это очень удобно и нужная вещь. Ну, удобнее, чем просто обычное мыло. Дальше у меня идет вот такая вот сумочка. В ней у меня лежит молокоотсос. Я его уже прокипятила, он у меня уже чистый и стерилизованный. И тут лежит вот такая вот коробочка. В этой коробочке у меня лежит наша первая детская сосочка. Я ее тоже уже стерилизовала, и она у меня чистенькая и стерилизованная. Вот. И тут лежат подкладки на грудь. Это для кормления. Ну, ними просто удобнее и безболезней. Конечно, говорят, что ними нельзя пользоваться сильно часто, потому что там всякие могут быть потом проблемы в зоне груди. Вот, но я думаю, то, что может они нам вообще не понадобятся, но если просто мне будет больно во время кормления, то буду пользоваться этими вкладышами. Так, дальше у меня идут большая упаковка салфеток. Это чтобы памперсы менять, там попку выделять ребенку, и я ими тоже буду, наверное, пользоваться, потому что в любом случае салфетки влажные всегда нужны. Я думаю, со мной все согласятся. Следующее, это тут мое белье лежит. Не буду показывать. Потом мне идет вот такая вот сумочка, косметичка. В нее я положила... Так, первое, это крем для лица. Вы когда-то видели в распаковке e-боксов, если вы смотрели распаковки e-боксов. Вот, это крем для лица. Он офигенно пахнет бананом. Я люблю просто бананы. Он просто увлажняет кожу. Я думаю, то, что он понадобится, потому что я периодически дома тоже ним пользуюсь. Потом это у меня тут ватные диски, чтобы потирать там ребеночку глазки, там может мне понадобятся они. Но говорят то, что тоже ватные диски маленьким детям очень нужны. Потом присыпка детская. Взяли вот такую маленькую баночку. Мне по советам моих знакомых, которые рожали, говорят, что вообще присыпка это не нужна. Она нужна только когда там в основном летом, когда ребенка там попа потеет, а так это в основном не нужна. Но я на всякий случай взяла, вдруг надо будет. И тут лежит у меня мой крем для рук. Как я уже говорила, что я один оставила дома свой, потому что он еще не закончился, а новый, который я заказывала, я его возьму с собой. Вкусно пахнет тоже. Это просто увлажняющий крем для рук. И также тут у меня лежат резиночки мои, куча-куча. Заплетать волосы, потому что я не могу с распущенными волосами ходить, как вы заметили. Так,
Это мы закрываем. И у меня еще осталось тут два пакета, которые у меня тут еще есть. Это пакет с детскими вещами, которые уже нам будут в дальнейшем на второй, на третий день. Тут у меня вот такой шапочка такой, потом полотенчика, который уже показывала, я его буду брать с собой, потому что там слюнки вытереть, детки маленькие там отрыгиваются, поэтому оно по-любому нам пригодится. Мы его берем. Еще одну такую шапочку. И в итоге у нас получится 3 будут шапочки, таких на завязочках. Потом бодик. Беру вот такой бодик с коротким рукавом. Под низ я буду одевать штанишки, а наверх будет кофточка одеваться. Потому что это, ну, лично для меня это удобно просто. Царапки. Одну пару я взяла. Еще одни носочки. Как я говорила, это тоненькие. То есть я беру 2 пары носочков, одни теплые, одни тоненькие. Я думаю, нам больше не пригодится там. Еще вот такой вот бодик желтенький. Так. И 2 пары штанишков. Одни вот такие с лошадками желтые, а вторые точно такие же с лошадками, только белые. Так, в общем, у меня получается 3 пары штаников, 2 бодика, 1 кофточка, 3 шапочки, 2 пары носочков и детское полотенчико. Я думаю, этого достаточно будет. А если даже не хватит, то всегда есть муж, который это все может довести, привезти. То есть как бы тоже с собой кучу-кучных вещей всего набирать я не хочу. И последний пакетик у меня остался, это... О, это моя... О, боже, мне так нравится. Это вот такой вот теплый комбинезончик. Это у нас будет комбинезон на выписку. Такой миленький, с ушками. Он очень классный. На размер он идет у нас... Так. Где тут что-нибудь из размера? Цена, ставка... Странно. Вообще обычно я замечала, что пишут эти. Должны быть бирочки с размером, ну, сантиметром. А тут не написано. Ну ладно. Он тут такими с ушками, сердечко. Все блестит. Да, в общем, он мне очень сильно понравился. Мне сразу припал в глаза. Мы сначала хотели розовый. Но потом подумали, то что у нас и так слишком много розовых вещей, и в принципе у нас девочка, и мы еще успеем понакуплять кучу розовых вещей, поэтому мы решили взять белое, чтобы разнообразить наш гардероб. Вот, в принципе, то, что сейчас у меня из вещей готово, это все. У меня там еще сейчас сушатся детские пеленки. Еще один детский комбинезончик досушивается, но я не знаю, буду его с собой в роддом брать или нет. Я об этом скажу обязательно позже. Вот, и так, в принципе, мне осталось только купить перчатки стерилизованные и купить пеленки не стерилизованные, а пеленки одноразовую упаковку. Но я думаю, что я, наверное, не буду брать упаковку, я возьму штук 5-6, а если нужно будет, то я еще потом в аптеке, в больнице докуплю. Вот. И осталось сложить только мои вещи, в принципе, там по мелочам. Потому что сейчас я постирала постельное, постирала белье свое нижнее, ну, топики в плане этого, постирала ночнушку и постирала детские пеленки, и оно все высохнет, я потом это все проглажу и положу. Вот. И потом еще туда добавлю тапочки и добавлю еще себе чашку, тарелку, ложку. Вот. А потом мне останется только поделать ксерокопии своих документов, собрать документы в папку, и все, в принципе. Капец, так время быстро идет. Мне аж самой не верится, то, что уже... Вот сегодня уже получается у меня 34 недели, через 2 дня у меня 35 недель. И как бы время настолько быстро летит, мне аж самой не верится, то, что это все так быстро происходит.
Я безумно рада, то, что скоро стану мамой, но я в шоке, то, что время так быстро летит, и я ничего фактически за это все время не успела, потому что даже вот взять у меня действительно за весь январь сейчас очень-очень много всяких дел. Вот мне нужно завтра в больницу, потом послезавтра за паспортом, в понедельник в совбез, мне нужно открывать счет в банке, мне нужно поехать к Колиной маме Михайловку, она там нам тоже помогает с вещами детскими, она их там стирает. Надо поехать туда перегладить, перебрать все вещи. Боже, это настолько все, не знаю, много-много всего делать. Уже ближе к февралю туда нам надо уже манеж ставить. Боже, короче, ребят, я очень счастливая, честно. Я не знаю, я даже не могу передать словами, насколько я счастлива, насколько я уже хочу быстрее увидеть свою малышку, быстрее там потискать, пообнимать. В общем, мне столько эмоций, капец. Фух, я даже не знаю, правда, как это все передавать, все эти эмоции. Вот. Я правда, все, у меня столько в голове всего просто. Я не знаю, как вам это все передать. А еще мы решили то, что мы 14 числа, после 14 числа будем убирать уже елку. Потому что она нам уже надоела немножко. Ну, а по поводу сбора вещей в роддом, я думаю, то, что я уже скоро дособираю сумку, мы купим то, что нужно, как раз досохнут вещи, которые мне нужно туда сложить, и я сниму еще одно видео, это будет отдельное именно видео по поводу сумки в роддом, и покажу, то есть это будет у меня 3 сумки. Первая сумка в роддом, которая мне нужна на роды, это если в случаях, если у меня начнутся дома схватки, я же не буду тянуть все сумки, я возьму только одну. Вторая сумка это то, что нужно после родов. И третья сумка это уже будет сумка на выписку. Вот, поэтому я обязательно вам все это еще раз сниму и все это покажу. Вот. Так что ждите видео.